Ко святой угоднице Божией, преподобной Мати Марии, со умилением сердец помолимся. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас. О святая и великая угоднице Христова Мария, ангелы, удивившие беспримерным подвигом своим, молим Тебя, блаженная, предстоя ныне у престола Всесвятые Троицы, умоли Господа, обретшая велие дерзновение пред Ним, да сподобит Он и нас, подобно Тебе, покаятися в тмочисленных согрешениях наших, и да простит нас, и да наказав нызде, по Своему человеколюбию не погубит нас и в будущем веце, молись, Святая Мария, Пресвятую Твою споручницу, укрепившую Тебя в подвизе Твоим тяжцем, да укрепит она и нас, Всесвятая, всесильную помощью Своею, на сем земном тернистом пути, яко Ты, облобызав с верою и любовью всечестный крест Христов, восприяла благодать Его всесильную в борьбе со дьяволом, миром и плотью, упразднив все козни сатаны, так и мы сподобимся помощью и животворящего древа креста Господня, разрушать и преграды греха достижению горнего царствия, и, удостоившись вечной жизни, вкупе с Тобою выну воспевать и Пресвятую Троицу в едином существе Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Тебе, Мать, известно, Спасителя же по образу, приимши во крест последовала еси Христу, и диюще учила еси презирать и обокла приходит Бог, прилежать и же от души вещи бессмертни, тем же и со ангелость радуется, преподобная Мария Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Будами первые преисполнена вся честь, Христова невеста, дни с покаянием явися, ангельское жительство подражающий, демона креста оружием погубляет. Всего ради царствия невеста явилась, еси, Мария преславная. Величаем, величаем Тя, преподобная Мати Марии, и чтим святую память Твою, наставнице монаху и собеседнице. Вся плотская, обуздавши болезни постническими, мужественное показала еси души Твоя мудрование, крестового жилевший образ видите, себе преснопамятное миру распяла еси, утонула же и к ревности жития непорочного усердно воздвигла еси себе. Всеблаженная Мария преславная, моли Христа Бога грехов оставления подати, чествующим любовью святою память Твою.